собрались, значит, три женщины. Русская, немец и полячка. Полячка и говорит: ой, наших мужчин вот такой. Что такое? Говорит, ну и что, толстый, да, говорит, вялый. Немка. Ой, да чё? Ну, наших. Вот такой. Ну и чё, говорит, длинный, а вялый. Русская. Ой, слушай, что вы там о своих? А наши, мы своих мужчин любим, мы своих так лелеем, пеленаем, Загибаем, подгибаем и пеленаем, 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 пеленаем. Это я сказала о русских мужчинах.